Дорогие друзья, сегодня мы с вами познакомимся с одним из самых недооцененных районов города Хельсинки, района, куда не приезжают туристы. Этот район расположен на окраине города и называется Питайянmäki. В этом видео мы познакомимся с историей этого района, увидим необычные места в Питайянmäki, а также посмотрим, как живут обычные хельсинчане на окраине финской столицы. Итак, начинаем. И начинаем мы с железнодорожной станции Питайянmäki. Сюда можно приехать на городской электричке, а также на автобусе. Но прежде чем отправиться в прогулку по району Питайянmäki, давайте ознакомимся немного с этой станцией. Именно железная дорога во многом определила судьбу Питайянmäki. Станция появилась здесь почти одновременно со строительством железной дороги в начале 20 века. Ее спроектировал известный финский архитектор Бруно Гранхольм, автор многих железнодорожных станций Финляндии. Но больше всего мне нравится не ее история, а то, как станция выглядит сегодня. Это совсем не похоже на привычный вокзал. Скорее, это небольшой деревянный загородный дом с красивыми резными деталями, уютной верандой и большими окнами. На вытянутой бетонной стене станции невозможно не заметить длинное красочное граффити. На нем изображены поля, фермы, сельские дома, коровы и лошади. Это изображение словно напоминает нам, что еще совсем недавно район Питайянmäki был не городским районом, а настоящей сельской местностью. И давайте сразу увидим одно из самых необычных мест этого района. Пойдемте. Попробуйте на минуту представить, что мы оказались здесь 200 лет назад. Вместо многоэтажек вокруг были поля, луга и небольшие хутора. По холмам стояли отдельные фермерские хозяйства, а жизнь текла спокойно и размеренно. По старой дороге почти целый день двигались крестьянские телеги. Они везли в Хельсинки молоко, масло, овощи и другие продукты. Вдоль дороги работали небольшие лавки, где можно было купить необходимые товары или продать урожай. Но затем произошло событие, которое изменило Питайянmäki навсегда. Появилась железная дорога. Район начал быстро развиваться, сюда пришли новые жители, строились дома и предприятия. Правда, первое время железная дорога имела дурную славу. Один из переездов местные жители даже называли темными воротами. Здесь произошло немало несчастных случаев. К счастью, сегодня все иначе. Железная дорога полностью огорожена, вдоль нее проходят удобные велосипедные дорожки, а район считается одним из самых спокойных и безопасных в Хельсинки. Но, несмотря на развитие, здесь все еще можно найти уголки, напоминающие о старом Питайянmäki. Один из них мы сейчас и увидим. Есть места, возле которых хочется невольно остановиться. Для меня таким местом стала именно эта небольшая церковь. Честно говоря, увидеть ее здесь я совсем не ожидал. Среди современных жилых кварталов вдруг появляется настоящий кусочек старой Финляндии. Церковь была построена в 1929 году, причем большую часть работ выполнили сами жители района. Прошли десятилетия, район сильно изменился, но церковь оставалась почти такой же. Когда в районе построили новую церковь, старая не стала заброшенной. В разные годы здесь располагались мастерская, небольшое производство, жилой дом и даже больница. К счастью, сегодня здание полностью восстановлено, и церковь по-прежнему остается частью жизни района. Но это еще не все. Совсем скоро я узнал еще одну историю, которую я нашел в старой книге о районе Питайянmäki. Когда район начал быстро расти, возникла неожиданная задача. Нужно было дать название новым улицам. И здесь произошло то, что сегодня встречается не так уж часто. Город предложил местным жителям самим принять участие в этом процессе. Люди предлагали свои варианты, и некоторые из них были официально утверждены. Так появились, например, улицы Эльяксантия и Йонаксенкуя. Они получили свое название в память о семьях, которые когда-то жили в этих местах. И кажется, что это очень красивая традиция. Именно на одной из этих улиц находится дом, который может быть интересен всем ценителям архитектуры.
Кажется, что это самый обычный дом, но на самом деле этот дом спроектировал Алвар Aalto, один из самых известных финских архитекторов 20 века. Причем построил он его не для какого-то богатого заказчика, а для своего личного шофера. Согласитесь, весьма необычный факт. В Хельсинки всего 2 частных жилых дома, построенных Aalto, и это один из них. Второй же – собственный дом архитектора. Но самое удивительное, что одно из самых необычных мест Питтенмяки связано совсем не с жилыми кварталами. Совсем недалеко находится место, о котором знают далеко не все. Оно небольшое, и здесь нет величественных памятников или длинных аллей. Перед нами маленькое военное кладбище. Здесь покоится 20 финских солдат, погибших во время Второй мировой войны. Интересно, что кладбище появилось по инициативе самих жителей района. Когда с фронта начали возвращать погибших, люди решили, что у района должно быть собственное кладбище. Для этого выбрали тихий участок рядом с бывшей усадьбой Мяккюля. Позже выяснилось, что место находится уже на территории Эспо, соседнего города, который сегодня практически слился с Хельсинки в единую городскую агломерацию. Разумеется, кладбище переносить не стали. Сегодня здесь очень тихо, слышно ветер и пение птиц. И трудно представить, что когда-то эти места были связаны с событиями Второй мировой войны. Но самое необычное место, связанное с военной историей, ждет нас впереди. Сегодня Питтенмяки – один из самых уютных районов западного Хельсинки. Здесь проживает несколько тысяч людей, а рядом с жилыми кварталами работают десятки предприятий, офисов и небольших производств. Когда-то именно железная дорога дала мощный толчок развитию района. Постепенно тут появились фабрики, склады и мастерские, а позже офисы крупных компаний. Сегодня Питтенмяки считается одним из важных деловых районов города. Но удивительно еще кое-что. Несмотря на промышленность, район совсем не кажется шумным. Наоборот, здесь много зелени, велосипедных дорожек, небольших парков и уютных дворов. Можно встретить дома самых разных эпох. Невысокие жилые кварталы середины прошлого века соседствуют с современными жилыми комплексами, а между ними сохранились отдельные деревянные здания, такие как вот это, напоминающие о прошлом Питтенмяки. Именно это сочетание истории и современной городской жизни делает район таким уютным. Перед нами современная церковь Питтенмяки. После старой церкви она производит совсем другое впечатление. Ну а сейчас приготовьтесь, нас ожидает самое интересное место в Питтенмяки. На первый взгляд это обычный лесистый холм, но на самом деле за его деревьями скрывается история, которой уже больше 100 лет. Глубокие рвы, каменные траншеи, бетонные сооружения, замурованные входы под землю. Неожиданно, правда? Среди такого красивого леса на холме можно увидеть земляные валы, бывшие окопы и вот такие вот конструкции военного происхождения. И удивительно, что им уже более 100 лет, и хотя они были построены во время Первой мировой войны, и они практически, к счастью, не участвовали в никаких военных баталиях, сражениях. Эти укрепления появились во время Первой мировой войны, когда Финляндия еще входила в состав Российской империи. Вокруг Хельсинки создавали большое оборонительное кольцо для защиты подступов к военной морской крепости Свеаборг, нынешней Соммерлине. Сегодня трудно представить, сколько труда было вложено в строительство этих укреплений. Траншеи вырубали прямо в граните, возводили бетонные огненные позиции, строили подземные помещения для солдат и хранения боеприпасов. Во время прогулки особенно привлекают внимание замурованные входы в бывшие подземные убежища. Конечно, попасть внутрь уже нельзя, но именно они сильнее всего заставляют работать воображение. Что же находилось за этими дверями? Как выглядело это и подобные ему места 100 лет назад?
Пожалуй, из-за всего этого Петеренмяки, а именно так называется это место, Батарейный холм, считается одной из самых необычных достопримечательностей западного Хельсинки. Иногда тишина рассказывает об истории гораздо больше, чем любые слова. А сегодня это очень красивое место, где растут красивые цветы, лес, свежий воздух, небо голубое. И гуляют люди с собачками, просто гуляют, сидят на лавочках. Такое приятное место. С холма я увидел железную дорогу и сперва не понял, что это такое. Затем я вспомнил, что здесь проходит линия трамвая номер 15, одного из самых новых маршрутов города. Он соединяет восточные и западные районы Хельсинки, а затем продолжает путь в соседний Эспо. Получается интересный контраст. 100 лет назад по этому холму проходила линия обороны, а сегодня рядом бесшумно ходит современный трамвай, каждый день перевозя сотни пассажиров. История меняется, но это место по-прежнему остается важной частью жизни города. И все же наше путешествие еще не заканчивается. Впереди нас ждет место, история которого началась еще раньше, чем появились эти военные укрепления. Кажется, что район Питаянмяки нам уже показал все, чем можно удивить гостей. Но здесь также находится место, история которого началась задолго до появления железной дороги и современных жилых кварталов. Перед нами усадьба Тали, одно из старейших поместий Хельсинки. Когда-то эти земли принадлежали богатым землевладельцам. Вокруг простирались поля, луга и фруктовые сады, а сама усадьба была центром большого хозяйства. Сегодня главное здание усадьбы прекрасно сохранилось и считается одним из красивых особняков города. Сегодня здесь находится старейший в Финляндии гольф-клуб. И теперь здесь можно увидеть удивительное сочетание истории и современности: старинная усадьба, ухоженный парк и зеленые поля для гольфа. Мне всегда нравились такие места. Они напоминают, что историю можно не только увидеть в музее, иногда она продолжает жить своей обычной жизнью. Но впереди нас ждет еще одно место, и, наверное, именно оно стало для меня самым главным открытием во время этой прогулки. Если честно, когда я начал свою прогулку по району Питаянмяки, я меньше всего ожидал, что встречу здесь вот это, настоящий водопад. Его высота 3 метра, и, конечно, ему далеко до водопадов Норвегии или до водопадов Исландии, но кажется, что именно в этом и есть его очарование. Перед нами водопад на реке Мякюлянпуро. Эта река, а вернее ручей, течет здесь уже многие столетия. Когда-то рядом с этим водопадом было небольшое хозяйство, и водопад приводил в действие водяную мельницу или сопилку. Даже сегодня, находясь здесь, можно ненадолго забыть, что находишься в современной европейской столице. И вы знаете, именно такие места меня впечатляют больше всего. И кажется, что именно они дают полное представление о характере того или иного района. Дорогие друзья, наша прогулка по прекрасному району финской столицы, по району Питаянмяки, подошла к своему завершению. Надеюсь, что вас этот район удивил не меньше, чем меня. И уже самостоятельно, если будете в Хельсинки или проездом, или приедете в гости как турист, то вам обязательно будет интересно увидеть эти места, и особенно вот этот водопад, который сзади меня.
Если вам понравилось это видео, поставьте, пожалуйста, лайк. Ну и также напишите в комментариях, понравился ли вам этот район и как вы считаете, этот район интереснее, чем центр финской столицы Хельсинки, и где бы вам лично хотелось бы прогуляться. Ну а пока я говорю вам до новой встречи и до новых приключений. Пока!